Привет, мои лысеющие девочки и мальчики. Показываю, что мне помогает изнутри поддерживать свою андрогенную аллопецию в ремиссии. Моя трихолог рекомендует ежегодно сдавать анализы на дефициты и пропивать особенно зимой курсом 3-6 месяцев омегу-3. Это один из любимейших элементов для здоровья наших волос. Но не берите дешманский рыбий жир, он не настолько хорошо усваивается нашим организмом. Сейчас я пью не абы какую, а усиленную формулу омега-3 из жира печени кальмара от вот этого бренда Доктор Море. Кстати говоря, не только волосы обожают полезные жиры, но и кожа. Смотрите, какая она увлажненная, напитанная, сияющая. Поэтому не забывайте поддерживать красоту не только снаружи, но и изнутри. Артикул на эту омегу я оставила в комментариях.